Друзья, всем привет! Сегодня хочу провести небольшой тест. Тест, значит, заключается в чем? Если вы не маляр, если у вас есть гараж, у вас есть допчасть, вот к примеру как моя. У меня нет времени, у меня нет сейчас оборудования и у меня нет гаража. Гараж есть, но это не мой. Но в любом случае сегодня будет чистый тест. Значит, есть у меня бампер, накладка. Сейчас вы увидите. И в чем заключается тест? Значит, есть. Баллончики, вы все знаете, что, конечно же, лучше всего взять компрессор, взять э, пульверизатор и покрасить профессионально или отдать специалистам. Но сегодня есть баллончики, и я уже красил, и я хочу еще раз провести тест, потому что в тот раз я красил себе пластиковые колпаки, и у меня было э, было несколько вариантов, несколько баллончиков, и я увидел, что те, мы не будем говорить имена, но другие баллончики показали себя не с лучшей стороны, а вот эти, так, фирма. Ньютон. В общем, Ньютон. Фирма Ньютон. Это у нас что? Это получается, вот смотрите, это у нас грунт универсальный. То есть сегодня, получается, я буду грунтовать эту накладку грунтом баллончика. Дальше, перед этим я буду делать, видите, анти антисиликон. Ну, то есть вы поняли, обезжириватель. Тоже будет все с баллончика. Ну и эмаль универсальная. Акриловая, правильно? акрила вот видите, все фирмы Ньютон. В общем, что мне нравится в этих баллончиках? И сегодня я хочу еще раз увидеть, так это или нет. Мне нравится, что после того, как я наношу баллончиком эту краску, происходит о чудо. Она блестит с первых слоев. Потому что когда я наносил другими баллончиками, знаете, было такая, как будто... Э, ну, в общем, в ней было мало лака. Малярам меня поймут. В ней было мало лака. И э, она не блестела. Надо было наносить 4 слоя для того, чтобы появилась глубина, блеск. В общем, это мне понравилась фирма, потому что в ней сразу появлялся блеск, блеск с первых слоев. Итак, сегодня, я сейчас видите, шкурочка у меня есть здесь. Это 120-е. Сейчас я все подготовлю. Я, получается, взял эпоксидную смолу, везде все а, отремонтировал. Сейчас не надо судить строго, потому что я буду просто все это зачищать. Ну, сегодня цель моя не вывести эту накладку в идеал. Моя цель сегодня еще раз убедиться, что эти баллончики действительно справляются со своими задачами. Смотрите, вы можете взять вот такой брусочек. Он ровный, он имеет плоскость, и вы тогда будете если вам нужна плоскость тогда берете плоскостью плоскости и выводите именно плоскость тавтология но это правильные слова в общем можете затирать как с водой так и на сухую обычно воду а, используют в зимнее время суток когда много пыли и тогда чтобы не было пыли в гараже, используют воду ну или же чтобы наждак не затирался в моем случае Ничего не затирается, пыли много, но я на улице. Все, значит, 120 я все а, расчистил, а, растер, все гранички убрал. Теперь более-менее все ровненько, плавненько. Еще раз, я не вывожу в идеал. Это моя накладочка, и я просто хочу ее освежить, привести немножечко в порядок, чтобы... С расстояния 5 метров, вот такая вот накладка. Дальше что делаем? Теперь для того, чтобы краска, грунт, любое вещество, которое вы будете распылять на этот пластик, прихватило, оно не прихватится, оно не прилипнет к глянцу, понимаете? К блестящей поверхности. Поэтому берем скотч-брайт. Вот такая штучка, которая есть на любой мочалке, которую вы используете хозяйки. Ну, хозяйки навряд ли меня смотрят, ваши жены на кухне. Но это автомобильный скотч-брайт, понимаете, да? И просто размываем, растираем, делаем матовую поверхность, для того, чтобы она не блестела, а была матовая. Вот так, в каждый изгиб все хорошенечко разматываем или заматовываем, матируем, матируем всю накладку. Вы можете это делать и с водой, и без воды. Я это делаю без воды. И это тоже правильно. И с водой тоже будет правильно. Поверхность уже матовая, поэтому снова, снова обезжириваем. Снова чудо-обезжирка. У нас антисиликон. Обезжириваю полностью поверхность. Конечно, грунтовать буду не всю поверхность, но обезжирить надо всю поверхность. Так. Придерживаю. И все хорошенечко вытираю. Потому что если будет поверхность жирная, вы сами понимаете, все приклеится. Ну все, отвалится у вас. Продолжаем. Так, сразу наблюдение. Чем понравился обезжириватель этот? Не выветривается моментально. Если вы возьмете самые дешевые антисиликоны, выветривается моментально. А этот, смотрите, мажу, мажу и тряпка еще мокрая. Вот и еще здесь есть этот антисиликон. А самые дешевые, же понимаете, не просто, вы их только нанесли, моментально все выветрилось. Так, ну все. Вот здесь еще кусочек сейчас. И можно, в принципе, приступать к грунтованию. Грунтовать я буду только те места, которые вот эм, дефектные или над которыми я уже работал, там где есть поклевка или там где все это размыто. Нет смысла все это сейчас грунтовать. Эта поверхность хорошая, гладкая, ровная. На нее просто можно уже наносить эмаль, то есть можно уже наносить краску. Поэтому э, старайтесь всегда грунтовать только те э, части, те места, которые надо еще довести довести или закрыть, потому что вы только тратите на это время, потом на, на последующую обработку этого грунта не стоит. Три с половиной минуты. Поколотил, теперь все это грунтуем. Не за один раз. За один раз никогда не грунтуйте, потому что а, толстый слой грунта сделать так, что у вас просто порвет весь ваш грунт. Поэтому это пол слоя и везде по пол слоя. Так, хватит. Проблемные места у нас. И сюда тоже переходим. Кстати, мне нравится, мне нравится этот грунт, потому что это такой, знаете, экспресс-ремонт с быстрым грунтом, потому что высыхает он довольно-таки быстро. Итак, слой нанес. 3 от 3 до 5 минут еще один слой нанесу. Еще, друзья, этот грунт не заполняющий, не наполняющий. То есть слой баллончиком вы не положите, не нанесете. Этот грунт больше даже, знаете, от чего? Тут написано повышенный, повышенная защита от коррозии, от ржавчины. Но он грунт универсальный. Он никак не заполняющий, чтобы вы не ожидали каких-то чудес от простого баллончика. Итак, второй слой. И еще для чего надо наносить грунт? К примеру, смотрите, у вас белая поверхность, вы шпаклевали местами, местами провился металл или предыдущий цвет краски и, к примеру, появились черные темные пятна, но вам надо красить белой эмалью. Поймите, если вы будете красить белой эмалью, не факт, что все перекроет, у вас могут э, идти на просвет черные пятна, поэтому серый грунт перекрывает эти черные пятна. Вот даже сейчас, смотрите, вы смотрите сейчас на этот бампер, а он э, уже, вы не видите, где я работал, где непонятно где, потому что грунт все уже перекрыл. И теперь, когда я буду наносить эмаль белую, уже будет вот все намного проще. И здесь также это написано. Уже вы используете меньше эмали для того, чтобы перекрыть все эти черные пятна. Поэтому грунт всегда надо использовать. Всегда. Для э, экспресс-покраски это шикарная вещь. Я узнал, вот три баллончика. Приблизительно они стоят каждый баллончик по 3-3,5 доллара. Итак, смотрите, в итоге мы имеем 10 долларов в руках. То есть, это обезжирка, это грунт и это эмаль белая. Это уже получается 10 долларов, плюс там салфетка и наждак. Ну, пусть даже будет 11-12 долларов. Что это такое? Я не использую по полному баллону. Берем по половине. В любом случае, вы делаете экспресс-покраску за копейки. Но мне главное знать выход: стоит ли он того, будет ли хороший результат, хороший эффект. Я начинаю красить. Первый слой – это легкий слой. С первого слоя никогда не думайте, что вы все укроете. Ни в коем случае. Первый слой – это просто слой основы, к которому уже будет все остальное клеиться. Класс! Блеск сумасшедший. Мне очень нравится эта краска. Молодцы. Ньютоновцы, конечно, я вам скажу. Были, были другие. Я красил колпаки другой краской. Я вам честно скажу, что... Но не то. Так, все. Первый слой, значит, я нанес. Класс, блеск шикарный. Даже первый слой. Просто основа. Но уже есть. Конечно, я не, а, не, иде, не, не идеализирую. Лучше будет, если вы возьмете, естественно, пульверизатор. Нальете шикарной краски MobiHail. Нанесете. Будет намного лучше эффект. Но от баллончика ожидать многого не надо. Но этот баллончик вроде дает неплохой результат. Единственное, что, смотрите, я не знаю, что такое. Не то, но скажите вы мне в ответ, почему периодически, когда я крашу, нестабильно, нестабильно идет факел. То идет, бывает, ну, прерывается, немного наклон и как-то ну, нестабильная работа. Поработайте над этим, друзья, поработайте над этим. Идеальная краска, хороший материал но вот конструкция, что-то вы там делаете не так. Итак, первый слой 3-5 минут до 7 минут, но легкий способ, как проверить. Берете палец, берете а, ту часть детали, где не будет видно, если даже вы оставите след. Прижимаете, липнет, липнет, но не оставляет отпечаток. Понимаете, вот уже, значит, можно уже носить следующий слой. Кстати, краска все еще блестит. У дешевых, у дешевых баллончиков когда наносишь первый слой, мелкий, просто первичный слой, он высыхая не блестит. Где же блестит? Итак, второй слой. Я всем доволен. Я всем доволен. Хорошая краска, друзья. Тут я уже лью в глянец. Смотрю на, на отражение и лью в глянец. Перекрывает хорошо, очень хорошо укрывает. Когда я красил колпаки, несчастные колпаки, 4 слоя нанес, ничего не укрыло. Я тогда очень расстроился. Так, это самая будет лицевая часть. Мы сейчас ее еще раз по ней пройдемся хорошенечко. В принципе, скажу, что я всем доволен. Единственное, ньютоновцы Сделайте что-то, пожалуйста, с этим клапаном. Потому что уже под конец я когда. Лил а, получилось, что где-то а, сухие куски получились, потому что нестабильно было пару раз брызги, и получается, что а, ну нестабильный укрыв. А так, в принципе, сам материал, само наполнение баллончика шикарное. Я уверен, что есть лучше там различные PPG или Юпола, не конечно же про более профессиональная линейка именно автомобильная, но хорошая, хорошая краска. Вот я вам честно, это отзыв, знаете, такого простого работяги, которые просто у себя, не у себя в гараже улил эту накладку за... Саша, сколько мы потратили? Час где-то потратили? Где-то где час. Друзья, где-то час потратили на это все. И а, обезжирка, и а, грунт, и эмаль. 10 долларов. 10 долларов делов, мы все укрыли, все идеально. И через 15-20 минут я уже смогу взять в руки эту накладку, а еще через полчаса я уже смогу установить ее на машину. Вот вам экспресс-покраска. Поэтому, в принципе, так говорю, можно смело брать, можно пользоваться, но фантастики ожидать не надо. Эти баллончики за вас ничего не сделают. Если у вас руки растут с правильного места, и у вас все хорошо получается тогда у вас все получится с любыми баллончиками. Но с этими будет очень хороший эффект. Вот и все, друзья. Всем пока, удачных покрасок.